Всем доброе утро. Утро 8 марта, утро 9 марта встречает меня, если честно, очень сильным холодом. На улице минус 43, а мне надо, сходить в поликлинику, сдать мочу. Завтра мы едем с Сашей в город. У меня идет второй прием у гинеколога, по беременности. И мне надо приехать уже с готовым результатом мочи. Вот, так что сейчас иду. Анализы у нас принимаются в нашей поликлинике с 8 утра до полдевятого. Поэтому надо ранним утром. Ой, на улице аж туман, как холодно. Фу-ху. Воздух аж обжигает. Я не знаю, видно, нет. Все в тумане. Вот когда минус 40 с чем-то, когда минус 50, все в такой сизой дымке на улице. Я не могу вдыхать, аж обжигает это. Легкие, какой ледяной воздух. Ладно, тяжело говорить, давайте. Я сейчас быстренько сдам анализы, приду домой и потом с вами поболтаю. Пришла с больницы, сразу взялась за заготовку, что я приготовила. На первое у нас будет сегодня борщ. На второе я пожарила курочку с луком и морковью. Здесь на гарнир макарошки. И приготовила салат. Капуста, морковь, редиска, помидорки черри. С растительным маслом и уксусом. Такой кисленький, легенький весенний салатик. Что, 8 марта закончилось? Наступило 9. С утра, стою у плиты. Ну все, вроде приготовила. Я молодец. Тюльпанчики мои красивые. В городе были, я вам забыла рассказать, показать. В общем, у меня стала такая новая проблема с моей беременностью. То, что все мои бюстгальтеры, которые у меня были до этого, которые я носила, все мне стали маленькие. И причем они мне стали маленькие не только что в чашечке, что у меня сама грудь стала больше, они мне даже стали маленькие в объеме. То есть мне даже в объеме они очень-очень сильно стали резать кожу. И на меня уже дошло до того, что на меня уже даже стали ругаться доктора. Они стали говорить, когда, знаете, там на приеме меня слушали, и видят, что у меня такие прорези от бюстгальтера, они говорят, что так делать нельзя, что нужно менять нижнее белье, что беременным в таком ходить негоже. В общем, были когда в городе, купили мы мне 2 бюстгальтера, сейчас вам покажу. Это бюстгальтеры идут специально для кормления. И они автоматом идут, что сейчас, чтобы они не резали. То есть их уже можно носить сейчас. В чем отличие от обычных моих бюстгальтеров? В том, что, во-первых, в них нету вот этой вот косточки нигде. Они полностью мягкие, они со всех сторон состоят из ткани. Здесь этот бежевый бюстгальтер на пуговичках, но это тоже расстегивается, чтобы в дальнейшем я могла кормить. Широкие лямки, которые тоже, опять же таки, не будут никогда резать ваши плечи. Так, и сзади идет вот такой вот в виде топа. Вот так вот он выглядит. Стоимость такого бюстгальтера 1000 рублей. И это второй бюстгальтер, который я взяла, также стоит 1000 рублей. В принципе, очень похож на предыдущий. Тоже нету никаких косточек. Полностью тканевый. Здесь внизу идет резинка, которая держит. Но здесь единственное, что отстегивание лямок происходит вот сверху. То есть я здесь отстегиваю и, получается, тоже могу кормить ребенка. То есть не здесь пуговички, а вот здесь вот на груди отстегивание. Но я купила, опять же, носить сейчас, так как мне, я еще раз повторюсь, все мои бюстгальтеры стали маленькие. Буду сейчас носить, опять же, сзади очень широкая здесь идет лента, то есть нигде ничего не будет резать. Он как мини-топик, только очень-очень мягкий и очень нежный. В общем, девочки, беременяшечки, забудьте про красивое нижнее белье.
переходим на вот такие вот лопухи. Ну, а что делать? Чего с этим не поделаешь? Придется какой-то период походить вот в таких вот бескружевных, некрасивых лопухах. Ну, по крайней мере, ничего нигде не будет давить, резать и так далее. Ну, я говорю, в дальнейшем, помимо того, что сейчас их можно носить, их можно в дальнейшем одевать при кормлении ребенка. Они специально для этого созданы. Когда была в отпуске, вообще покупала такой красивый комплект. Ну, это как бы не на повседневку, а на романтические эти вечера с мужем. Думаю, ну там будет какой-нибудь романтик, я буду одевать. В итоге, конечно же, я ни разу не одела, так как моя беременность, все, мне сейчас не до этих комплектов. В общем, вот такие вот трусики покупала. Здесь идут такие красивые лямочки по бедру. И, ну, это комплекты и бюстгальтеры, и это. И вот такой вот к этим трусикам идет бюстгальтер. Вот такой вот. Здесь как бы идет кружево. Здесь красивые тоже чашечки с кружевом, кружевные вставочки. Дальше идет такой чокер. Ну, он идет как бы к бюстгальтеру пристегнут. И получается, ну, где шея, у вас такое тоже идет кружево. Красивый, конечно, очень красивый, очень сексуальный. Ну, в итоге, я говорю, как бы прошли те времена, когда я могу носить красивое нижнее белье. Перехожу на лопухи, девчонки. Это все, я не знаю, до каких времен откладывается до лучших времен. Ой, и еще, у меня в последнее время очень много было вопросов по поводу того, в какой цвет я красила голову и что это была за краска. Что многим понравился этот цвет волос, что он не желтый, именно пепельный, такой красивый, приятный цвет. И все мне начали написывать, что Люб, покажи, что за краска. Вот показываю. Красила я вот такой вот русской рябиной. Это не рекламированный бренд, то есть это там не Гарниер какой-нибудь, ну, который мы все привыкли видеть, да, на полках магазина. Это вот такая вот русская краска. Оттеночек, который я пользуюсь, 216. И название этой краски пепельный блонд. Посмотрите, может быть, вы у себя тоже найдете в ваших городах такую краску русскую, называется рябина. У нас в магазине она стоит 180 рублей, но у нас очень как бы завышенные цены, это как бы я покупала в нашем непродовольственном магазине, в нем на все идут завышенные цены. Скорее всего, у вас такая краска, если у нас 180, у вас она будет стоить рублей 120, то есть она очень-очень бюджетная, но помимо того, что у нее потрясающий оттенок, что она окрашивает просто в красивый цвет, ну, как вы все заметили и все мне об этом писали, у нее просто шикарное наполнение. Сейчас я вам покажу. 2 пакетика крем-краски. Дальше идет крем-окислитель, тоже 2 пакетика. Дальше идет 2 пакетика маски для волос. И дальше идет 1 пакетик масла для волос. Это идет флюид масло льна для волос. Ну, целый пакетик, как бы классно. Вообще просто классно. Во-первых, чем крутое это наполнение? То, что обычно в любых каких-нибудь вот таких вот стандартных красках, разрекламированных, в них идет 1 пакетик крем-краски, 1 пакетик окислителя. Далее 1 масочка, все. Ну, как бы перчатки, инструкция, да, это идет тоже. Но чем удобно, то что их тут кладут, во-первых, по 2. Если у вас, допустим, такое же, как и у меня, что вы чаще всего красите не всю длину волос, а только лишь корни, вам одной этой пачки хватает автоматом на 2 раза. Вы берете для того, чтобы прокрасить только лишь корни, достаточно по 1 пакетику, вполне достаточно, вам хватит этой краски. И у вас точно такая же краска остается на следующий раз вообще не раскрытая, она никак не испортится, ничто. Это удобно. Если же у вас длинная как бы длина волос, да, и вам надо много краски, то ее тут тоже предостаточно. И сразу оговорюсь, как я крашу. Вот эти масочки, которые как бы идут, ну, как бы по инструкции, их надо использовать после окрашивания. Правильно? Когда вы смыли краску, пользуйтесь уже этой масочкой. Я никогда так не делала, ну, ни с этой, ни с какой-либо другой краской. Я всегда, когда навожу краску, я туда сразу добавляю вложенную маску, и как бы в этом случае еще плюс сразу добавляла вот это масло. То, что оно тут как бы шло, я сразу добавляю. Когда я смываю краску в ванной, то у меня там куча и бальзамов для волос, и масок для волос, и я уже потом просто каким-нибудь своим бальзамом
кремом, ну, после смывания краски пользуюсь. Вот, но когда вы сразу добавите вот маску или бальзам сюда в краску, краска автоматом начинает намного меньше сжечь вам волос. Это супер, попробуйте, я вам советую. И вот когда я навела вот эту краску и я сразу добавила 2 вот этих маски и вот это вот масло, мне вообще, вот верите, нет, мне вообще не жгло, не пекло, не жгло, ничего. То есть это впервые, что я даже там какого-то легенького пощипывания не чувствовала. Насколько вот эти вот 3 средства смягчили как бы саму краску. Просто шикарно, просто шикарно. Я говорю, не знаю, я была в таком восторге. И несмотря на то, что мне никак не жгло, не щипало, ничего, цвет окрасился равномерно и очень-очень красивый. Так что я вам советую, девочки, присмотритесь, кому еще интересно, рябина с крутым наполнением. Всем привет, всем доброе утро, уже следующий день, мы с Сашей в городе. Я приехала на очередной прием к своему гинекологу. Я его уже прошла. Ой, вообще утром сегодня выезжали минус 47 на улице. Мы еле-еле ехали. Машина аж, знаете, аж рычала от того, что по такому морозу ехала. Не, ну в машине-то, конечно, тепло, но на улице вообще, минус 47, это прям ого-го. Это у нас что? Это у нас 10 марта. Вот такая у нас погодка. Так что, я прошла доктора. Мне теперь следующий прием у меня 24-го. Все хорошо. Набрала в весе 700 грамм. Малыш растет. У меня есть классная новость. Не могу не поделиться. В общем, ребят, вы представляете, вчера вечером мы с Сашей уже, перед тем, как спать ложиться, фильм какой-то включили, что-то такое. В общем, мы лежим. И я вчера вечером почувствовала первое шевеление ребенка. Это было так круто. Прям такие толчки, знаете, тук, тук, тук. Прям вот так вот, я его прямо чувствовала. Я Сашину руку беру, говорю, Саша, ты чувствуешь? На живот себе ложу, он не чувствовал, вообще он не чувствовал. Но я прям вот отчетливо чувствовала то, что ребеночек зашевелился. Но я сейчас доктору сказала, доктор говорит, все, говорит, значит, раз уже это начала чувствовать, дальше, говорит, будет теперь, говорит, с каждым разом все сильнее и сильнее будешь чувствовать толчки. Ой, это так здорово, вообще так здорово. Жалко, что Саша пока что почувствовать не смог, рукой через живот. Прям вообще так хотелось, чтобы он тоже почувствовал. Блин, это вообще незабываемый момент, я прям не могу. Вот, я сейчас я уже все прошла, сижу, жду Сашу. Саша пошел сдавать кровь на ВИЧ, ему надо сдать. Тоже для меня мой доктор попросил, чтобы муж сдал. Я не знаю, там может быть очередь какая-то, потому что я уже все прошла, его до сих пор нету. Ладно, подожду. И все, у нас, в принципе, дел никаких в городе. Сейчас то, что надо было к врачу. Сейчас нам надо будет съездить в МФЦ или куда там, я не знаю, в иммиграционку. Не знаю, посмотрим, я не помню где. Забрать, мы же делали прописку. В итоге Саша же уехал в командировку, и мы никак не можем забрать наши паспорта с пропиской. До сих пор, представляете, наши паспорта там лежат. Сейчас заберем паспорта, я не знаю. Потом, наверное, зайдем, перекусим что-нибудь в торговом центре и обратно домой. У нас сегодня дел никаких, только вот что надо было врача пройти. Я прям вообще счастливый, довольный человечек. Вот, что еще? Доктор мне сказала, что, почему ты не пьешь йодомарин? Она начала спрашивать, что ты пьешь. Я говорю, омегу-3, я говорю, элевит пью, аквадотрин пью. Она говорит, йодомарин? Я говорю, я не пью. Она говорит, почему? Я говорю, мне никто не прописывал. Как-то мне никто не прописывал, поэтому я и не пью. Она говорит, надо пить. В общем, прописала мне йодомарин, чтобы я пила. И она сказала, сейчас, говорит, у тебя такой срок у ребеночка, то, что у меня 17 недель, 18-я пошла. Она говорит, это самое, сейчас у твоего ребенка формируется мозг. И для хорошего формирования мозга нужно кушать морскую рыбу 2 раза в неделю. В общем, мой рацион сейчас по питанию будет меняться. Будем закупать морскую рыбу 2 раза в неделю, я обязана ее есть. Она говорит, можно, конечно, вот эти вот специальные жиры употреблять из таблеток, из витаминок. Она говорит, но если ты будешь естественной едой пополнять свой организм этим, то это намного лучше, чем если ты будешь пить те же витамины. Так что все, вводим в свой рацион питания морскую рыбу 2 раза в неделю в обязательном порядке, чтобы у моего ребенка был самый крутой мозг, какой только может существовать. Вундеркиндом пусть рождается. Еще 24-го у меня следующий прием у доктора. И получается то, что
УЗИ мне назначили, будет повторное УЗИ. И я так надеюсь, короче, то, что на этом УЗИ мне уже точно скажут полуребенка. Так что осталось совсем чуть-чуть, и вам, и нам потерпеть, и я вам объявлю, кто же у нас там будет, девочка или мальчик. Ну, конечно, мы будем рады любому ребенку, я уже вам об этом говорила, но все равно очень интересно, кого же мы все-таки ждем. Так что, скорее всего, скоро я вам это расскажу. Ладно, что, буду ждать мужа. Все, мы все сделали. Документы мы забрали, паспорт с пропиской. В принципе, у нас больше дел нету. Йодомарин мы мне зашли, купили. Сейчас зашли перекусить, покушаем и едем обратно домой. Так что сегодня очень-очень мало дел. Что мы взяли покушать? Да, у нас все как всегда. По солянке. И взяли чай и сырники нам на двоих. Так вот, всем, кто сейчас кушает, всем приятного аппетита. Всем спасибо за просмотр и до скорых встреч!